вами Маргарет, и это мой тег «Знакомство». Я буду отвечать на вопросы, которые у меня записаны, и потом добавлю, какие у меня увлечения, чем я занимаюсь и так далее. Сразу же говорю, что тег пришел от Ирины Вайнер. Итак, поехали. Первый вопрос. Как меня зовут? Меня зовут Щебыкина Маргарита Михайловна. Дальше, второй вопрос. Возраст и город. Мне 10 лет. Я учусь в пятом классе. И я э, в городе Донецке, в 63-й школе. Дальше, следующий вопрос. Тема видео. Я буду снимать на разные темы. Э, мои увлечения, например, э, какие у меня там увлечения аниме, моя комната, рунту э, и так далее. Единственное, чего пока, скорее всего, не будет, это что Буду успевать, потому что у меня очень много уроков и домашних заданий. Дальше. Значение моего ника и почему я выбрала такой ник. Сначала я вообще хотела себе ник Маргаритка, потому что Маргарита и Маргаритка напоминают. Но я потом решила Маргарет, и я поставила этот ник себе на YouTube следующее. Почему я решила снимать? Я решила снимать, потому что э, мы нас, можно сказать, все девочки и мальчики в классе этим занимались. В моей бывшей школе, в которой я была, получается, четвертая часть пятого класса. Э, и у одной девочки у нас было очень много подписчиков. У нее около ста, для нас это уже много. Потому что мы не можем набрать и десяти. Итак, следующий вопрос. Пробовала я снимать. Да, я пробовала снимать. У меня есть мой старый канал, но э, я не с того начала. Я начала с разных глупых видео. У меня там всего два видео и третье э, измененное предыдущее. Э, у меня там два видео. Первое это как регистрирую свою собаку, которая у меня сейчас там сидит, и э, второе видео это как я как правильно снимать видео. Снимала я. Нарисуйте про камеру как-то так. И э, я снималась специальную. Э, поэтому кто э, сказал про Валюсе, но если кому интересно, он называется Алиса Блэк. Дальше. Какое, на какое устройство я буду снимать? Я точно не знаю. Пока что я буду снимать на телефон. Вот. Потом, может, либо мы починим камеру телефоне я не буду больше снимать, я буду снимать с аппаратной. Дальше, как я узнала на YouTube и кого я смотрю на YouTube? Я узнала YouTube, даже не помню как, но я там сначала, по-моему, смотрела всякие прохождения биологических, э, про прохождения там детских игр, я там смотрела обучающие программы, нам там задавали смотреть такое-то такое, -то, такое -то видео по школе, и со временем я начала смотреть разные видеоблоги. Первое я узнала про Сашу Спилберг. Саша Спилберг – это известный видеоблогерша. У нее около, я не помню, сколько у нее миллионов подписчиков, но у нее их очень много, она очень популярна, и я ее, естественно, смотрю. Немного смотрю Катю Клэт и, естественно, Ирину Вайлер. Раньше смотрела Иван Грая, но теперь я его не очень люблю. И есть такой канал Янгу. Кто не знает, то ссылочка будет в описании. Этот канал тоже там э, парень еще. И о многих каналах, например, о внг канала, о канале этого же Янго я узнала, потому что я ненавижу Линкс. И я смотрела как в Сифей вот эти прикольные видео. И так я попала на вот эти каналы. Так, следующее это дополнительная информация обо мне. Мои увлечения. Я увлекаюсь танцами. Я занимаюсь именно уже пятый год, не считая тот, который я пропустила из-за войны. И э, у меня много людей вообще занимаются танцами в классе, но большинство из них новички. Я очень хорошо танцую, я выступала в юности, я выступала на «Смолянке» несколько раз, и во многих других э, дворцах культуры. Естественно, я выступала и в своем дворце культуры «Шевченко». Ну, в общем, как-то так. Еще я, увлек... Еще я, как уже говорила, я ненавижу И Я решила, вот, я смотрела разные группы, что типа ля-ля-ля, Винкс, -ля, -ля, -ля" Динкс", по -по -по", и в Одноклассниках я создала свою группу, но потом я ее, как и несколько других своих групп, забросила. Еще я, так как Винкс ненавидит по большей части анимешники, я решила посмотреть разные аниме. Я начала с предсмерти. Вот сейчас я уже ее досматриваю, 36 серию буду смотреть. И мне она очень понравилась. Я хорошо рисую аниме. Я там разные виды рисую, но вот один рисунок. Вот. Конечно, не так красиво, как я вообще хотела, и голова большая, а так вообще, по-моему, нормально. Я научила нескольких человек из класса рисовать аниме, они э, им очень понравилось. В общем, как-то так. С вами была Маргаритка. Всем пока. Надеюсь, мы с вами подружимся.